Я знаю, где находится покой. В руках, пробитых острыми гвоздями. Оттуда в сердце мир течет рекой, моих переживаний гасит пламя. Я знаю, где находится покой, в великом, неизменном слове Божьем. Нет в мире больше силы никакой, способной заслонить от дум тревожных. Я знаю, где находится покой, в святой крови из вен Иммануила. Такой покой не даст никто другой. В нем радость, в нем любовь, в нем жизнь и сила. Я знаю, где находится покой, поэтому в дни тесноты и боли смотрю туда, где руки надо мной покров свой держат с верностью святой, чтоб волос не упал без вышней боли.